А перед просмотром данного видеоролика хочу вам кое-что сказать, чтобы вы подписались на канал и поставили лайк, потому что если вы будете подписываться на канал и ставьте лайки, я буду выпускать довольно-таки крутые видео или, может, какие-то еще другие там. Ну, это все зависит от вашей подписки и ставьте лайки. И, кстати, обязательно подписывайтесь на канал, потому что это для меня радость, а вы будете наслаждаться видеоми. Я все-таки для вас стараюсь выпускать видео. Ну, а приятного просмотра. Все, мы начинаем. О, так, все, вот, я не знаю, когда это а вот и это дерево. Всем привет, с вами я, Рубильник, и вы можете понять, что это. Вы видите за небоскреб и какие-то еще два домика. Так, свинюшки, отойдите. Короче, я решил приехать в деревню номер 504. Да, это деревня номер 504. И я сюда переехал на небольшое время, прожить, там, не знаю, чуть-чуть там чем-то позаниматься, чуть-чуть там где-то 2 видео сниму про эту деревню. А потом вернемся в деревню номер 13, потому что я арендовал небольшой домик. Как арендовал? На время, конечно. Меня дали владелец, короче, дал мне небольшое время прожития у него в квартире. И в общем-то, он живет на последнем этаже. Да, ребята. Поэтому я сегодня нахожусь в креативе, чтобы себе чуть-чуть устроить жилье. Вот последний балкон, и он открытый, и там живет этот владелец. Вот деревня 504, пожалуйста, и факел, кстати, горит. Вот сюда спускаемся, тут, конечно, чуть-чуть дорожка помялась. Не знаю, сколько этой деревни, но смотрите, какой небоскреб открывается. Жесть просто с балконами. Ой, где-то я зомби слышал, надеюсь, он не за мной идет. Короче, вот я и нахожусь в креативе, чтобы сделать себе жилье. Вот, открытый балкон на самом последнем этаже. Капец. Это прям вообще, без слов просто. Вот. От 3 до 10 квартиры. У него 10-я квартира. Вот. Потом, а что 3-я квартира? Потому что, смотрите. Так, это у нас 1-я квартира. Это у нас 2-я квартира. А это я не знаю, что это за квартира. Ну ладно. Какая-то неизвестная. Ладно. Ой, заходим, короче. Вот это у нас 1-я, 3-я квартира. Все. И поднимаемся на самый последний этаж. Да, ребята, самый последний этаж. Все. Это у нас 2-й этаж. Да, деревня тоже довольно-таки чуть-чуть так богатенькая, потому что здесь много этажей и небоскреб. Так, какой-то этаж вообще? Ага, это 7-я квартира, значит, я на каком-то этаже. На 6-м этаже. Вот 7-й этаж, 8-й этаж. А вот 9-й этаж, если не ошибаюсь. Ой, здрасте, а что такое? А вы кто такой? А вы кто такой? А что это такое? Да я тут стою себе просто, охраняю. Ладно, сейчас я ухожу, короче, отсюда. Куда вы убежали? Странный какой-то мужичок, ладно, не знаю, кто это такой был, ладно. Короче, ладно, заходим, так, и поворачиваем замок. О, вот эта квартира. Вот она, блин, не обращайте внимания, что тут кухни нет. А вот такая кухня, просто, знаете, как без стенки. Такая вместе сочетается. И вот тут комната и кухня. Это у нас выход на балкон. Вон окно открыто. Давайте я открою балкон. Опа. О, на балконе очень холодно. Вау. Вау, какой красивый вид. Вон там я где-то стоял. Вон знак деревни номер 504. Вон там жители бегают внизу. Вау, ну красивый вид, ребят. Красивый-прекрасивый. Вот можно залипать на этот вид. Такую гору видно, смотрите. Вот можете такой скриншот сделать, вот, пожалуйста. Вот такой скрин.
Вот, пожалуйста. Или, конечно, дождь жалко идет. Но все равно можете сделать, почему бы и нет. Чтобы на память знали, короче, что куда я переехал, в какую там деревню. Ладно, короче, ребят. Хочу я немножечко обустроить себе домик. Поэтому вот я в креативе могу летать. И поэтому давайте начнем. Так, достаем все вещи. Давайте начнем с ковра. Пол довольно-таки холодный, но надо, чтобы было чуть тепло. Не хватает тепла, поэтому заходим и выбираем какой-то бы ковер. Какой бы мне взять? Ну, давайте оранжевый. Да, давайте оранжевый. Он довольно-таки тепло греет. Так, вот так. Ставим, короче, вот таким образом. Да, ребят, я уже, короче, все оплатил. Можете не переживать. Оплатил за этот дом. И все. И могу вот тут на несколько время пожить. Вот, пожалуйста, смотрите, как красиво и ярко все смотрится. Так, вот балкон. Давайте еще на балконе. Вот почему бы и нет. Можно же тоже, чтобы на балконе было тепло. Так, и все. Вот тут внизу соседи мои там живут, короче. Так, это мы сделали. Так, ладно, сейчас еще надо кое-что придумать. Давайте возьмем... давайте какие-то ему новые стекла добавим и новые шторы. Вот я хочу серьезно какое-то бы такое крутое стекло. Давайте вот синюю. Вот синее стекло, почему бы и нет? Вот будет все равно красиво смотрится. Так ломаем стекла. Надо быстрее заставить, потому что очень холодно. Вот, вау, не, ну реально красивые окна, смотрите. Синие необычные окна. Так, и тут еще ломаем. И ставим новые окна. Так, вот так. Все. Во, вообще супер. Супер-припупер. Так, давайте мы еще тут заменим стекло. Почему бы и нет? Так. Все, вот ставим вот таким вот образом. Ну, тогда все, теперь у нас синие окна. Конечно, я не хочу, чтобы все было прямо вместе. Поэтому давайте возьмем... Давайте белое возьмем. Вот будет поярче смотреться. И, кстати, белое и с кирпичками вот этими очень красиво совпадает. Тут, смотрите, просто... Вот, посмотрите. Ну, на вид такой. Вот. Смотрите, так красиво смотрится. Так, кровать я тоже, пожалуй, заменю. И так, и поставим мы какую-то такую кровать. О, ребят, дождь закончился. А ну-ка, ребят. Вот. Вот, теперь можете точно заскринить этот вид. Вот, пожалуйста. Сейчас я кое-что сделаю. Вот, ребят, можете даже так заскринить, чтобы было покрасивее. Вот. Давайте я чуть-чуть вот так подальше отойду. Все. Все, вот такой вид открывается с балкона. Вот вообще супер. Жители там внизу ходят. Кто-то там еще что-то делает. Ладно, я думаю, вы сделали уже скриншот. Спасибо, что вы его сделали. Ладно, короче, давайте заменим какую-то кровать. Давайте возьмем вот где-то так из этих цветов. Ну, тут целый мод кровати. Вот просто. Только давайте возьмем... Ну, чтобы мне не слепило глаза. Желтую я не хочу. А вот зеленую? А ну-ка, как она будет смотреться? Ну-ка. Да, вообще, как криперски смотришься. Давайте еще тут поставим кровати. Здесь не будет жалко? О! Вообще шикарно. И тут давайте еще побольше печек поставим, потому что печек здесь довольно-таки мало. Одна печка всего лишь. Ну, мы добавим, и будет 3 печки. Во, супер, чтобы было тепло спать, там, положить что-то на печку, чтобы она там готовилась, и не придется вставать и идти вот сюда на кухню. Если тебе лень, там, не знаю, чем-то играешься, занимаешься. Но я не хочу просто оранжевый ковер, поэтому я сделаю какой-то... рисунок небольшой. Давайте... А рубильник мне не получится сделать. Потому что... Ладно. Так. Не вместится. Ладно, давайте просто... Хотя у меня довольно-таки идея хорошая появилась. Можно вот так, смотрите, ребята, сделать. Так, вот так. Вот, смотрите, вот. Во, шикарно. Во, вообще. У меня нет слов, реально. Ну, так же красивее. Ой, я так сломал. Кому-то, ладно. Надеюсь, соседи будут не против. Быстрее, там хоть дома никого нет? Да, ребят, там дома никого нет. Вроде, ладно, это хорошо. А то бы меня сосед прибил, мало ли там у него какие-то тут соседи живут в деревне 504, вот. Поставим, мало ли там поднимется и мне, о, да, я заплачу, что там сделал, наделал, я заплачу довольно-таки штраф.
Так, давайте еще тут поставим, вот, что оно все равно продолжается. И вот тут, я сказал, тут поставь. Все, замечательно. Замечательный ковер. Вот. Вау. Вот такой ковер. Блин, ну красиво. Ну, мне уже, в принципе, нравится вот такой домик. Так, мне вот не нравится факел. Давайте заменим электричество. Давайте возьмем блок. Лампочку возьмем, короче. Так, куда лампочка поделась? Вот, я ее выронил. Или куда-то. Короче, неважно. Не хочу я, чтобы вот этот факел висел. Я хочу где-то... Куда же мне можно вообще поставить? Давайте... Куда поставить? Давайте вон туда. Нет, не хочу. Я туда не хочу. Куда мне поставить? Давайте вот сюда поставим. Почему бы и нет? А, нет. Так, я тоже не хочу. Я же не смогу теперь встать. Ладно. Так некрасиво. Ну, я надеюсь, сосед, этот владелец не будет против, если ему тут сундук сломаю и поставлю. Во, все шикарно. Ну, тут темно, поэтому можно... Так, выйти на крышу. Сейчас, минуточку. Смотрите, ставим. А теперь берем каменные плиты. Сейчас, минуточку, их найду. А, вот они. Вот такие плиты. И сейчас выходим, короче. И... А где... А как тут забираться? А как на крышу забираться? Ладно, у меня зато креатив есть. Я могу вот так под... Ладно, у меня зато есть ключи есть. Блин, что ж у меня такое везет? Так, где тут? Вот тут, короче, светится. Вот так. Блин, почему не поставили лестницу? Как теперь забираться, а? А, вот кнопка. Ну, у кого-то ключи, но у меня тоже есть будут свои ключи. Все. Все, мы закрыли пространство. Во, все. Вот так уже идеально. И никто не будет видеть. Не знаю, там кто-то прилетит, и он не будет. Я надеюсь, там птица какая-то дёбать. Этот лампочку можно вот таким образом закрыть. Так, что-то тут надо со светом придумать. Тоже давайте возьмем лампочку. А где моя лампочка делась? Не знаю, короче. Давайте еще и тут поставим лампочку для красоты. Просто для красоты. Давайте вот так взлетим, чтобы было легко. Все. Капец, как страшно. Хорошо, что я в креативе никуда не свалился, куда подальше. Блин, хорошо, что окно еще было открыто, а то мне лень открывать. Так, не, ну вообще супер смотрится. Смотрите, синее окно с такими, знаете, такими вот просвечками. Оно так будет светиться, наверное, или что-то еще, короче. Просто все замечательно. Ну, хочу еще здесь что-то добавить. Давайте типа ковра что-то добавим. Давайте такой зелененький добавим, если он, конечно, положится. Ну-ка. Да, все, положился, все. Будет сочетаться зеленый, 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 белый, короче. Вот, вау, вообще круто, супер. Ну и сюда. Вот, все. Готово. Теплая будет еще печка. Надеюсь, ковер не сгорит, короче. Окей, вроде мы все сделали. Нет. Я хочу дверь посмотреть. Какие тут есть двери вообще, чтобы покрасивее были. Потому что мне такие не нравятся. Вот можно железную дверь поставить. Вот почему бы и нет. Можно железную дверь поставить для защиты. Во! Ой, куда я свалился? Вот так замечательно вообще. Все, железная дверь. И кнопку можно где-то тут поставить. Кстати, так. Вот кнопка. Ставим, пожалуйста. И все, двери можно таким образом открывать. Все. Так, окей, мы придумали защиту. Теперь у нас железная дверь стоит. Даже не придется на замок закрывать. Вот я просто вот кликаю, не открывается дверь. Железная, значит. Так. Дальше. Хочу какие-то шкаф какой-то бы передумать, куда бы он там свои вещи бы ложил. Но все равно и для меня тоже. Я же все-таки тоже тут ненадолго. Так, куда шкаф? А куда шкаф? Тут так тесно все. Так. Ладно, тогда давайте тут кнопку поставим. Все. Ладно, окей, тогда пофиг, будет тут кнопка. Тогда сделаем вот так. Ломаем, короче, эту часть и ставим вот так. Ну и придется лампочку сломать. Потом как-то еще поставим. Вот таким образом ставим. Так, куда же эту кнопку ты будешь ставить? И вот
таким образом заставляем. Все отлично, готово. И так. Так, и ставим какие-то двери. Давайте двери какие-то поставим. Тоже такие, знаете. Вот такие давайте поставим. Вот таким вот образом. Главное меня в шкафе не закрыть. О, в шкафу. Все. Отлично. Теперь владелец может что-то туда положить. Давайте стойку брони еще поставим, чтобы он там броньку свою ложил. Так. И вот таким вот образом ставим. Все, теперь сюда может свой владелец что-то сюда положить, повесить броню уже на 2 места, короче. Давайте еще тут что-то поставим. Сундук не будет, я так понял, открываться. Ну ладно, пофиг. Поставим его куда-то сюда. Потом. Ну ладно, все, мы сделали, короче, ремонт. Мы про декорации забыли стен. Надо какую-то картину придумать. Давайте какую-то картину сделаем. Вот, чтобы вот тут она. Нет, это не нравится. Она какая-то, знаете, как... да снимись ты уже, наконец. Давайте, ладно, тут поставим. Это то же самое. Да что ж такое? Одни и те же картины. О, вот так идеально. Тут тоже идеально. Все, отлично. И тут еще какая-то картина. Так. Ага, во, красотища просто. Красотища, просто красотища. Ладно, ребят, мы сделали, короче, ремонт. Оценивайте. Сейчас покажу вам. Вот, пожалуйста, оценивайте. Можно еще бы было компьютер придумать. Ну да, ладно, все равно еще там купить тебе. Ладно, вот, пожалуйста, весь дом, который здесь имеется. Вот картина, здесь висит еще картины. Вот такая железная дверь, шкафы тут есть. Можно что-то сделать с них. Вот. Вы просто оценивайте. Вот все я тут добавил. Вот. Можно вот так делать, вот так. Короче. Просто все замечательно. Ладно, ну а так. Всем спасибо за просмотр. Обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Сегодня я сделал домовладельцу ремонт. Ну, как бы себе сказать, арендовал чуть-чуть на несколько домов, чтобы и себе тоже бы сделать. Ну, ему тоже сделал. Ладно, все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Кому понравился этот ремонт, ну и, конечно, тоже для основания тоже ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Все, всем удачи. Удачи, всем спасибо, всем пока. С вами был я, Рубильник.